Представители знака зодиака Рыбы. Мои дорогие рыбы и рыбки, здравствуйте. Второй прогноз, гороскоп на неделю с 19 по 25 февраля. Конечно, будем реалистами, всегда призываю. Любой прогноз не расскажет о личной истории каждого из вас, о каких-то перипетиях, переживаниях. Но вы люди интуитивные, я надеюсь, что наш прогноз вам поможет решить какую-то свою ситуацию или, может быть, просто просчитать что-то, как альтернативный вариант развития событий на пару шагов вперед. Планетарно удивительная неделя начинается как раз в понедельник, совпадает с 19-м. Это та дата, когда планета Хирон, символ израненного целителя, в знаке зодиака Овен выравнивается с лунным узлом. Это та дистанция, которая не только на одну неделю или вопрос, или, может быть, как то, что сидит где-то глубоко в вас, как прежние переживания. То есть это те события, о которых мы, возможно, не расскажем никому, но нас словно тянут назад. Мы, может быть, пытаемся или надеемся, что какой-то вопрос мы можем заново обновить и решить. А здесь скорее, мы принимаем взвешенные решения по поводу того, что не может быть продолжено. Или для того, чтобы определить какой-то свой дальнейший путь или направление. У каждого по-своему. Я не буду останавливаться подробно в этом видео на как раз планетарных событиях, связанных с Хироном. И для кого это интересно, я оставлю две ссылки в описании под видео. Первое, это будет видео на февраль, где я подробно говорю, освещаю вот эти планетарные события. И видео на март, которое где-то про продолжение до 14 апреля 2027 года. То, что может быть наиболее актуально на этой неделе, это не значит, что разочаровывающая ситуация, которая у вас сложилась в вашей жизни, она будет длиться до 2027 года. Нет, тут как раз наоборот, принять то решение, чтобы что-то не повторилось. Как-то так. Ладно, давайте в разрезе этой недели зададим наши вопросы, что важно знать, неожиданности и что скрыто. Итак, что для вас важно знать, мои дорогие рыбы и рыбки? Что в приоритете на неделю? Чего не избежать? Неожиданности. Чему сейчас не время или что вам может помешать? А что вам будет помогать? Что скрыто? Давайте достанем такую карту, узнаем. И по основным сферам жизни наиболее актуально дела, работа, бизнес, денежную энергию на неделю и личную жизнь, мои дорогие, как видят карты. И что же будет важно? Я как в воду углядела, вот буквально такое прописано значение в этой карте, ваша интуиция. Что такое интуиция? Это интеллект и одновременно ваш прежний опыт. Это все то, что где-то по Хирону я говорила до карт. Это ваша карта как по энергетике, королева чаш, да, и не важно, что меня мужчины смотрят. Ведь это умение предвидеть на пару шагов вперед. Или это те мои планы, которые вы, ваши планы, которые вы хотите осуществить. Сама по себе карта говорит или может говорить о каком-то ожидании или о том периоде, когда мы словно планируем что-то на будущее. Прямо сейчас мы к чему-то не приступаем, потому что, может быть, как-то время, оно еще не сложилось, или есть какая-то дата, когда, к примеру, вы ждете подписания документов, такое может быть, или вам нужно, допустим, дождаться какого-то события тоже, да, или по времени что-то может как будто становиться на паузу, увы, но есть преданность своей цели вот по этой карте, или то, чего вы хотите осуществить. Вообще по этой карте нам еще говорят где-то про сострадание, милосердие к самим себе в первую очередь, к собственной душе. Как будто, может быть, самим собой на чистоту, такой вот внутренний диалог, когда потайные как раз уголки вашей души вы должны словно для себя самого самой вынести на поверхность. И если был какой-то глубокий вопрос, который вас к себе как будто притягивал и не вдохновлял, быть самому себе психоаналитиком, чтобы разобраться, имеет это продолжение наперед, стоит ли об этом думать или, может быть, проститься с какой-то историей раз и навсегда, чтобы она вас
не ранила заново. Эта карта говорит, храните в своем сердце свои мечты, намерения. У вас получится реализовать ваше желание, и правда, планетарно для вас, мои дорогие рыбы и рыбки, очень перспективный период, потому что даже сам Сатурн сейчас как будто за вас играет в вашу пользу, но где-то вам дает какие-то козыри, и даже из самой патовой ситуации есть определенный выход, но он может находиться совершенно не в той стороне, где вход. То есть вы можете принять какое-то альтернативное решение. У кого-то из вас просто на неделе вопросы, которые касаются вашей семьи, вашей пары, вашей личной жизни. Неожиданности. Башня. В этой колоде карт, я надеюсь, видно нам башня какая-то несуразная, показана, да, как будто верхняя часть, она явно перевешивает нижнюю, поэтому есть неустойчивость, есть то, на что мы не можем опираться. Пришло время сменить какую-то вашу тактику, может быть и стратегию. Вершина этой башни накренилась под тяжестью какой-то роскоши. Нам тут как будто золото, да, вот такое, я думаю, это видно. А сама-то основа, сама-то база, она достаточно хлипкая. И получается вот какая-то уродливость вот в этой башне изображенной, когда отсутствие баланса, мои дорогие. И где-то в вашей жизни, в какой-то сфере вашей жизни вот этот дисбаланс нужно устранить. Иначе мы можем придавать каким-то проектам или тому, что несущественно, большое значение. Мы можем в какое-то направление тратить много сил, а потом это все рухнет, развалится. Карта говорит, будь реалистом. Может быть, происходят какие-то изменения в вашей жизни, может быть, отчасти где-то и болезненные, но это нужно для того, чтобы мы как будто не повторили какую-то ошибку или не занимались теми вопросами, которые, ну, не имеют продолжения. И в данном случае интуиция определенно помогает. По этой карте нам говорят, если словно что-то разрушается, какие-то оковы падают, то это имеется в виду то, что нам не пригодится в будущем, то, что не может быть продолжено, это вот несуществующее, может быть, в нашем представлении это и есть очень важное, а на самом деле это не имеет на последующий период для вас никакого значения. И правда, мы ведь люди, мы не можем предвидеть, ну, как бы на долгий период, да даже иногда и на ближайший, прямо скажем. Хотя при всей вашей интуитивности, все равно, видимо, карта говорит, жизнь не бывает полностью предсказуема. И если какая-то сфера вашей жизни, мои дорогие рыбы и рыбки, сейчас словно подвергается переменам, ну, не стоит что-то удерживать, потому что словно падают оковы, и перед вами открываются новые возможности. Вот эту башню, как цитадель, нужно отстроить заново. И она должна быть на других условиях. Она должна быть не вот такая, как вот эта покосившаяся, а когда надежная база, когда вам есть на что опереться. Вот это будет, видимо, для вас актуально в течение этой недели. Давайте, чему сейчас не время, но не время собой рисковать, это, мои дорогие, точно. Поэтому отталкивайтесь от какой-то конкретики в течение недели. Пятерка жезлов, чему не время? Заниматься какой-то ерундой, мои дорогие. Или заниматься всем подряд. Или откликаться на первое предложение. Или какая-то информация, да, вот разрозненная. Я называю пятерку жезлов карта информационного хаоса. Когда утром пришла одна новость, в обед другая, в третья пришла вечером, отменила две предыдущие. Или люди в нашей жизни, вот чему сейчас не время, иногда проходят люди, которые достаточно, ну, так и в возрасте, можно сказать, но ведут себя как дети. Не понадеешься, ни ответственности не потребуешь. Вот этому не время. Или не включаться в режим, когда вам все может быть подряд интересно. Нет, более рациональным быть как к информации, так и к собственным мыслям, чтобы не потратить время попусту. Вам сейчас не до этого, не до чужих задач и не до того, чтобы, ну, буквально каждую информацию примерять на себя где-то вот так. А что же вам будет помогать? Как ни странно, девятка мечей – это карта внутренних страхов. И мечей-то нет, они как будто, посмотрите, на самом деле просто как полоса выглядят. И нас может где-то останавливать сомнения, страх. И вот прислушайтесь, все-таки это в позиции, что вам помогает. Интуиция вам будет помогать.
И, значит, правильно разобраться, что это у меня, тревога или подсказки интуиции, что это у меня, внутренний страх перед неизвестностью, или все-таки мне, правда, куда-то лучше не поторопиться. Вот с одной стороны это должно быть так, что нам помогает, опять же, какая-то реальность, вот если эта башня покосилась, или какая-то сфера вашей жизни нуждается в реорганизации, значит, нам помогает, когда мы видим что-то конкретно. И пусть это принять какие-то наши разочарования как свершившийся факт и перевести в опыт. Это нам помогает, когда мы видим, что есть в реальной жизни. Не должно быть каких-то страхов. Вот по этой карте мы как будто становимся большими реалистами. И, видимо, для вас на этой неделе, может быть, у нас там 1000 каких-то планов, но то, что мы хотим, соразмерить с теми возможностями, которые есть на данный момент, это сделать совершенно необходимо. Ведь по карте башня нужно быть предельно внимательным, держать руку на пульсе. Что скрыто? Новые возможности по 8 жезлов. Тут как будто у нас, посмотрите, рельсы уходят за небосклон, за горизонт и открываются вот множественными лучами. Это карта скорости. Может быть, быстро, в скором времени у вас как будто начнет меняться ваша жизнь, судьба, предоставляя какие-то новые варианты, как сотрудничество, может быть, учебы, новые деятельности, мои дорогие. По этой карте она называется «Быстрая сила», а у вас выпадает еще и вдвойне карта башня, мои дорогие рыбы и рыбки. Эта карта говорит, и это как бы в тени находится, что долгое путешествие или какая-то ваша история, она почти завершилась. И вы обязательно сумеете осуществить задуманное. Как будто вы уже где-то близки от финишной черты. Какое-то дело у вас наверняка получится. Но на пороге своей жизни, на пороге своей судьбы нужно быть обязательно осмотрительному и внимательному, с учетом тем более карты башня. Карта может говорить, что мы должны видеть, что происходит вокруг. Есть все равно вероятность, как будто мы можем оступиться. Есть вероятность, с учетом, опять же, карта башня, и здесь, в этой позиции, что скрыто. Ну, где-то и травмы. Будьте внимательны, мои дорогие рыбы и рыбки. Быстрое движение или ритм – это само по себе хорошо. Но здесь не делать чего-то на автоматизме. Не спускайте глаз, может быть, с контроля тех обстоятельств, в которых вы находитесь. И нам говорят, что, в принципе, эта неделя, с одной стороны, что-то может задерживаться, но наступает как время X, и время словно ускоряется. С одной стороны, это ускорение, как наращивание темпа, очень благотворно влияет на вас. С другой стороны, умелое управление ситуацией и это как движение после застоя какого-то длительного или после длительной паузы все равно от нас требует быть осмотрительным, чтобы не допустить какую-то ошибку. Вот это скрыто. Вот те возможности, которые буквально словно врываются, ведь это карта скорости, они врываются в вашу жизнь. Вам нужно очень осмотрительно, как кому-то сказать «да» или, может быть, сказать «нет», принять какое-то важное решение. С одной стороны, не повторить какую-то ошибку, а с другой стороны и не упустить тех самых возможностей. Дела, работа, бизнес. Правда? Огромные возможности. Вот посмотрите, карта башня. Тут вот эта накренившаяся, покосившаяся непонятная башня для вас, как, наверное, с фундамента должна быть отстроена заново. 8 монет – одна из лучших карт в колоде на работу, на деньги. Правда, вы можете принять важное решение. Каким образом? Ко мне будут приходить деньги. Вы можете решить что-то изучать. Или вы будете сами изучать, если вы хотите, допустим, у кого-то начать бизнес, у кого-то продолжить свое творчество, у кого-то из вас, как, знаете, изучение какой-то области, которая вас вдруг заинтересовала. Вот тут надо быть внимательным еще и к своим мыслям. Кто знает, может быть, это самое начало какого-то долгого пути наверх, ведь так тоже может быть. Но по 8 жезлов как раз у нас получается, как и сохранить свои позиции, и если нужно, отстроить что-то заново, и как будто это будет перспективно. Может быть, нам карта башня и говорит, не навреди где-то себе, переключаясь на какую-то многозадачность или откликаясь на просьбы людей, или когда ты не увидишь
ну, где-то и опасность, мои дорогие, и на что-то согласишься и себя обесточишь на какое-то время. Вот надо быть предельно внимательным, в который раз повторяюсь, но у вас такие карты ложатся в таких позициях. Но восьмерка монет как раз продуктивное время. Здесь как рост профессионализма, экспертности, так и рост финансового достатка, как то, что вы изучаете, может быть, в этот период, она вам тоже окупится сторицей, мои дорогие. Финансы, хотя сказали, деньги и будут. Семерка жезлов и пятерка жезлов. Вот две самые такие карты. И с одной стороны информационный хаос, когда пытаются нас привлечь к чему-то, или когда много информации, а нам нужно отделить, словно зерна от плевел. А по семерке жезлов это нас пытаются еще приобщить к чему-то. Может быть, это и есть какая-то, ну, заинтересованность, интерес, или вы узнаете какую-то новость, вам даже может захотеться себя попробовать в новом деле, или примерить его словно на себя, а нам говорят, не занимайся тем, что выгодно кому-то. И для тебя всегда будет, может быть, много каких-то интересов, или ты будешь находиться среди людей, которые где-то тебя будут провоцировать, сбивать с настроек. Но вы сейчас сами у себя должны быть на кону, и какая-то ваша финансовая составляющая, она должна быть выстроена в четкий порядок. Не должно быть как и информационного хаоса, так и хаоса в ваших действиях. Может быть, если придется отстаивать свои позиции по семерке жезлов. Такое может проиграться. Но у нас как будто хватит и сил физических, и психологических, моральных. Но вопрос целесообразности, а нужно ли этим заниматься? Здесь самое главное быть, знаете, ну, как внутренняя решимость в собственном намерении что-то продолжать и не отступать ни на шаг, быть верным самому себе, мои дорогие, собственной мечте. И тогда к нам приходит как и защита, так и словно вопреки обстоятельствам мы берем ответственность или бразды правления нашей жизни в собственные руки. Я прошу искренние извинения, мои дорогие рыбы и рыбки, за посторонние шумы. У соседей ремонт. Ой, увы, я на это не влияю. Личная жизнь, умелое взаимодействие, двойка монет. По этой карте, ну, есть где-то такая дуальность, когда мы правильно можем договориться с людьми или где-то пытаемся усидеть на двух стульях. Видимо, для вас вот такая позиция, она будет важна, но нам не говорят о многозадачности. Здесь больше о дипломатии нам говорят, о том, что если мы правильно взаимодействуем, может быть, это касается личной жизни, не устраивая себе какую-то ненужную философию, а совершим важные разговоры, скорее всего, не устроим как и какой-то конфронтации, которая приведет хаосу какому-то, а наоборот выстроим логическую цепочку последовательности событий для себя. Может быть, у кого-то это будет с личной жизни касаться или ваших близких, или, может быть, это как зарабатывание денег, мои дорогие. Вот здесь какая-то стратегия, и как раз по этой карте и проходит, когда мы пробуем себя, допустим, в новом деле, или когда перед нами открываются новые перспективы, возможности, и мы их не упускаем. Может быть, потом мы выберем что-то одно, но сейчас как будто сложно сделать этот самый выбор. Но, тем не менее, это должно быть что-то рациональное, потому что Пентакли – это материализм и, видимо, какое-то, ну, равновесие, баланс вам придется в течение недели сохранять, как и в вопросах финансов, как и в вопросах личных отношений, как и, может быть, договориться с руководителями какими-то или в целом в социуме. Вот двойка монет предлагает нам взглянуть на жизнь и понять, в какой области жизни мы все еще удерживаем равновесие, но с большим трудом. И кто знает, может быть, эта ситуация еще продлится какой-то период времени, но, скорее всего, вы будете тоже поставлены как перед какой-то данностью, я говорила, из этих двух пентаклей, как будто нам придется оставить один. Иначе на данный период времени, может быть, эта позиция сидеть на двух стульях нам окажет какую-то помощь, поддержку, но в последующем нужно быть готовым, что выбор делать придется. Перекладывайте на себя, мои дорогие рыбы и рыбки, и будьте счастливы, будьте любимы всегда.